Нельзя вернуть прошлое. Нельзя вернуть прошлое? Нет. Ну, конечно же, можно. Конечно, можно. Я все устрою в точности, как было раньше. С тех пор все так... так сильно запуталось, я... Он с таким жаром говорил о прошлом, словно хотел в нем что-то исправить. Если б я только мог вернуться к началу. Если бы я мог вернуться к началу, я бы все изменил. Он искал какой-то образ себя самого, целиком растворившийся в его любви к Дейзи. Однажды вечером, 5 лет назад, в Луисвилле, Гэтсби случайно оказался в доме у Дейзи. Я пришел в ее дом в компании нескольких офицеров из Кэмп Тейлора. Прежде я не бывал в таком красивом доме. Следующий танец мой, мисс Дейзи. Я уже обещала его. Мундир скрывал правду о юноше без гроша в кармане, чье единственное богатство – мечты о блестящем будущем. Дейзи, хватит скакать. Я не скачу, мама. Какие блестящие офицеры у нас. Все из достойных семейств. Я всегда знал, что смогу взлететь. Но мне это удастся только, если я буду один. Я знал, что если я поцелую эту девушку, то навсегда свяжу себя с ней. И я замер. Я замер, и я... ждал. Ждал еще несколько мгновений. Он знал, что после этого навсегда утратит божественную свободу полета мысли. Эта любовь изменит его судьбу навсегда. И я поцеловал ее. От прикосновения его губ она расцвела, как цветок. И воплощение свершилось. Я знал, что для такого человека, как я, влюбиться было большой ошибкой. Мне 32 года, я еще могу стать великим, если забуду, что однажды потерял Дейзи, но... моя жизнь, старина, моя жизнь должна быть вот такой. Нужно двигаться дальше.